Именно такой неприятный скрип услышал я, когда впервые на своей новой Ладе Весте решил очистить лобовое стекло от капель дождя. К сожалению, штатные щетки стеклоочистителя на новой Весте оставляют желать лучшего. Они не только скрипят, но и со временем могут повредить лобовое стекло. Поэтому с их заменой я решил не затягивать. Мой выбор пал на недорогие всесезонные гибридные щетки. Покупал на Озон, стоимость комплекта из двух щеток 450 и 600 мм около 500 рублей. На новой Весте используется крепление Wattle 5.1, которое, как оказалось, даже удобнее традиционного крючка, что был на моей старой Весте. Замена занимает всего пару минут. Пользуюсь новыми щетками уже около месяца. Работают тихо, никакого скрипа. Ну а дальше, как говорится, будем посмотреть. Если вы пользовались данными щетками, пишите свои отзывы в комментариях. Подписывайтесь на канал. До новых встреч. Пока.